Бойцы батальона Днепр-1 отправляются на помощь к своим товарищам на передовую в село Чермалык. Оттуда сообщили про нетипичный минометный обстрел с разрывами в воздухе. Добровольцы едут разобраться на месте. С собой крупнокалиберный пулемет, боекомплект, электрогенератор и свежие припасы на кухню. Мы знали, видели, что там находится наблюдатель противника. Но когда туда вышли военные, они были обстреляны. Похоже, был снайпер. А вот такой смертоносный металл прилетает из-за речки Кальмиус. Там стоят боевики так называемых ДНР, ЛНР. Мины стреляли по тому берегу, но ну, похоже, что разбрасывали кассеты, минировали тот берег. То есть запускали вверх мины, они разбрасывали кассетные лягушки. Машина разгружена, добровольцы возвращаются на базу. На следующий день история с разрывами в воздухе снарядов пророссийских боевиков повторяется уже в селе Широкино. Мельчайшие осколки изрешители машину и заставили украинских офицеров призадуматься. Ранее ни с чем подобным они не сталкивались. Осколок снаряда, который применялся против наших войск, ромбовидные готовые элементы, которые уже показывали журналистам. А вот эти осколки были извлечены из автомобиля, из обшивки автомобиля, из металла. По словам полковника Шедлюха, украинская армия в Широкино на артиллерийский огонь отвечает пока что только из стрелкового оружия, поскольку соблюдает Минские соглашения. Аскольд Цирко, в настоящее время из Чермалыка и Мариуполя.